Ну, будь ласка, сьогодні 14 січня мало відбутись засідання по справі водійки, яка тебе покалічила і розтрощила тобі коліно і твій ну, скутер. А, Чому сьогодні не відбулося засідання твої версії і на коли перенесено? Ну, тому що э, в 9 часов утра э, та, яка мене збила, різко скоріше заболела ящуром, тому що документів адвокат її сторони не представив. Чому вона заболела і чим вона заболела? Очень сильно удивило то, что вчера, когда я передавал документы, удивили, что я буду на суде. Секретарша очень удивилась, что говорит, как вы придете на суд, вы что можете прийти, я говорю, как бы да. Поэтому резко почему-то мадам это заболела и легла на больничку. Вот будем выяснять, на какой больничке, плюс будем выяснять, как ей разрешили со второй площадки забрать машину. Вот сейчас будем тоже узнавать каким-то чудным образом, если она ничем не, не оплатила ни копейки, кроме того, что поставила за здравие свечку и взяв бумаги на таблетки, которые прописал врач, просто пропала с больницы. Ну, вот сейчас будем выяснять вот это чудное. И перенесли суд на 18.02. Это вообще прекрасно, еще месяц. Просто-напросто в воздухе будем ждать это чудное событие. Скажи, пожалуйста, хочу спросить тебе э, непростое питание. Сколько пришло коштов тебе на лечение, на ногу, на эту пластину, на это все? Но сейчас ушло уже 30, 40, 50, порядка 60 тысяч, и общая сумма вместе с адвокатскими это тысяч, 170 тысяч. 170 тысяч, Будет, а да, скутер, да. который был взятый в кредит, насколько я, я помню? Да, скутер, кредит я, кстати, плачу, и мне сегодня надо выплатить еще 2000 гривен за этот скутер, за который она разбила. И мне звонят, уже звонили с банка, а все деньги на лечение уходят, потому что никаких дополнительных заработков я не могу, потому что я практически дома нахожусь. Сегодня случайно, как говорится, с палочкой выше. Ну, скутер где-то порядка 15 тысяч ремонт будет стоить. 15 тысяч ремонт? Да.